Фонтани справжні оази посеред міського галасу і метушні дарують заспокоєння, тішать око, освіжають повітря. Навіть у дуже спокотний день поруч із фонтаном дихається легко. Чи радуються одеситів та гостей? Одеські фонтани дізнавалася. Ірина Мунтян. влітку у міському саду від самого ранку до пізнього вечора людно. Лавочки у парку майже завжди зайняті. Хтось відпочиває після робочого дня, хтось читає улюблену книгу, хтось мріє, дивлячись на фонтан. Проте, мабуть, мрії кудись зникають, ледве попадая на узлы труб. Та из трумы не воды, как есть кволи. Можно сказать так, 7 на 8. Больше 7. Вам Хат... нравится или нет? Нравится, но хотелось бы лучше. Как вы думаете, как иностранцы будут смотреть на этот фонтан? Ну, я думаю, что перед иностранцами очень стыдно. Мне было бы стыдно. Хотелось бы больше воды и больше впечатлений от этого фонтана. Как вы думаете, экономят водичка? Конечно, экономят. А почему так? Ну я думаю, это вопрос к нашим властям. Как вам фонтанчик? Ну хорошо. Вам нравится? Ну, в принципе, так, да. Себе. да. А так себе, почему так себе? Не знаю, там вот эти штуки торчат синие. Не очень красиво. Что вы думаете по, по поводу одесского фонтана? Вам нравится он? Нет, не нравится. А чего не нравится? Ну потому что он не такой, какой был. А какой он был раньше? Ну а вы не помните, какой он был раньше. Хороший. А это что-то непонятное, что. Ну, Пародия не на знаю, фонтан. Он не он он есть... А сколько времени он уже не Не знаю. Но обычно с 9 мая начиналось или даже раньше, а сейчас... Когда он начался? С июня или когда? И то какое-то непонятно, что за струи. Вам нравится на него смотреть? Нет. Когда он красивый, хороший, да, а сейчас... Мы запитали также и гостей миста, что они думают про адейские фонтаны. Катюш, как тебе фонтан, который в центре города? Хороший, красивый. А тебе нравится вот струи его, мощные они? Ну да. А как тебе это железо, которое торчит? Не фонтан. Не очень. Не очень. Бывает и получше. Чем он тебе не нравится? Тем, что в некоторых городах даже, ну как, они бывают получше, струи пускают и бывают побольше. Я сама приехала сюда. У нас в городе есть фонтан намного больше, ну как, намного лучше, можно так сказать. Так То вот. есть, у меня в городе, как по мне, кажется, получше он. В Одесі тебе фонтан понравился? фонтанні mm понрави. -mm. А откуда ти приїхала скоро до Харкова? А ось фонтан на Кримському бульварі взагалі важко назвати фонтаном. Струмені води тут взагалі відсутні. А всередині басейна дюшка зеленого кольору і з пліснявої на поверхні. В даному випадку більш доречним є слово болото, бо тут не вистачає лише жаб. фонтан. Хороший, хороший спроєктований, але його струї не вписуються туди. Їх нужна замінити. или другие поставят, ну, что-то надо с ними сделать. Как ты думаешь, вот такая красота украшает Одессу? Такая, ну, вообще хорош, хороший фонтан, но его нужно переделать. Как ты думаешь, кто в этом виноват? Потому что фонтан не такой, как должен быть. Ну, просто люди за этим не следят, там, мэр города, На театральній площі фонтан теж періодично мовчить. Може зовсім збідніла міська казна, що не здатна навіть запустити фонтани у серці міста. Важко повірити. Усі центральні вулиці, захаращені літніми майданчиками ресторанів, гроші течуть, а фонтани заради економії вимикають. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія Круг.